А в самом начале своего выступления Токаев стал говорить о важнейшем именно для Кызылординского региона вопросе Аральском море. Площадь Арала восстанавливается. В особенности отмечают увеличение водной массы в северной части водоема. Растут и объемы рыболовства. Этому предшествовали годы упорного труда, которые уже дают результаты. Но работы впереди еще очень много. И это является приоритетной задачей не только для Казахстана. Месседж соседям и международному сообществу. Касым-Жомарт Токаев сказал, что этот вопрос давно вышел за рамки одной страны и требует внимания со стороны международного сообщества. Невозможно не затронуть проблему Арала. Спасение Аральского моря по-прежнему остается крайне актуальной задачей для всего человечества. Я неоднократно поднимал этот вопрос и на международных площадках, сказал президент. Президент, разумеется, был услышан, но какие позитивные шаги в данном направлении примут те, кому был адресован сигнал, мы увидим позже. Засушливость в Центральной Азии, нарастающий дефицит воды, влияние деградирующих почв на атмосферу и местную флору и фауну и многое другое больше нельзя просто игнорировать. Хочется снова отметить историческую подоплеку прошедшего Курултая. Токаев сказал то, что очень хорошо подчеркнуло то, что наш народ чтит свою историю, помнит свои корни и трепетно относится к собственной национальной идентичности. Во-первых, президент анонсировал премьеру фильма о Жоше Хане. Напомним, именно он, старший сын Чингисхана, старший брат Угедея, Толуя и Шатагая, был правителем великого улуса или улуса Жоше Хана, Джучи Хана в советской исторической науке. Это был огромный улус, доставшийся хану после смерти отца Чингисхана. Территория включала степи Дешт и Кипчака, то есть современного Казахстана, Поволжье, Кавказ, Причерноморье. Впоследствии земли улуса сильно расширил сын Жоше Хана Бату-хан. Мавзолей Жоше Хана, к слову, находится у нас в Улутау. Токаев сообщил на Курултае, что премьера документального многосерийного проекта пройдет на престижных международных платформах. Глава государства сказал, что проект о Жоше Хане – это важный шаг в деле популяризации казахской истории за рубежом и усиления культурного имиджа страны.